Короче, вот такой вот скрип, такой хруст происходит. Вот. Короче, хочу поменять колодки. Эти заводские колодки просто ужас. Напишите в комментариях, может быть, кто какие ставил колодки и пропадал скрип, потому что сейчас производителей очень много. И я сам работаю в запчастях, тоже сам уже не знаю. И HiQ ставил, и Sanxim вот сейчас советуют. Наверное, завтра поеду за колодками, будем менять колодки, потому что скрип от заводских это просто ужас. Они еще и скребут, но колодки в очень ужасного качества. Эти тииры заводские просто говнище. Поэтому